деда и внука. Негде далеко, у вёсцы маленькой, век где живал твой дедка старенький. Старость и радость, сяди обедать, ежи льется, слышь ты, деда. Позаливай чистый обрусток, ён и затиркой, ён и капустой, с гэтой прычыны деда строго, есть и саджали каля порога. Там ён и снедал, там и обедал, там ён с внуком мел и беседы. Дедов унучок, мамин сыночек, ножик взявши, сел у куточек. Нечто майструе, нечто складая, буде, напевно, цацка якая. Мати питая, любый сыночек, шо ж ты майструешь, селши у куточек? Что ж гэта будет, скрыночка быться? Буде, матуля, гэта корыться. Коли постарайте с татом обои, если не приму я вас с собою, коля корыться вас посаджаю, после затирки поналиваю. Тата на маму, мама на тату, глянули молчки, хто ж виноватый. З гэтага часу деда строга больш не саджалі каля порога. Так як усюды, у кожнай сямейцы, разам з сабою,